Добрый день, любители шахмат. Сегодня я вам хочу дать ответы на 8 заданий, где белые должны были дать мат в 2 хода. Итак, ответ на задание номер 1. Первый ход белых. А7, А8 слон. Так, у черных выбор небольшой. У них единственный ход — король А6. И вторым ходом фесь Б7. Белые делают мат черному королю. Так, ответ на задание номер 2. Первый ход в этом задании — ферзь F1. Так, у черных выбор невелик, у них только 2 хода. Если черные сыграют король H1, то конь F3 с матом. Так, ответ к заданию номер 3. Первый ход в этом задании белые делают пешка доходит до 8-й горизонтали и ставится ладья. F8 ладья. У черных выбор небольшой, у них только один ход. Король H6. И белые ставят мат ладью, ладья F6. Подожди, сейчас еще. Так, ответ к заданию номер 4. Первый ход в этом задании будет C7. Пешка идет на C7. У черных выбор невелик. Если черные идут королем на А5, то ладья берет А7 с матом. А если черные идут на король b7, то черные ставят ферзя с матом. c8 ферзь мат. Так, ответ к решению задачи номер 5. В этой задаче первые белые делают ход ферзь b4. У черных выбор невелик. Черный король не может ни одного хода сделать, и черные вынуждены сделать ход пешкой f4. И белые ходом ферзь e1 делают мат черному королю. Так, ответ к заданию номер 6. Первый ход в этом задании будет ладья d7. У черных выбор невелик. Если на любой ход конем, если конь идет или на поле c5, то мат на ладью d8 идет. И ежели конь черных идет на b8, то вторым ходом ладья а7 ставится мат черному королю. Так, ответ к заданию номер 7. Первый ход в этом задании будет ладья h8. Что делать черным? Если черный ферзь берет ладью, то белый ферзь делает мат на h8. А если черные делают ход, у них вынужден ход h6 пешкой, то ферзь бьет h6 с матом. Так, и, наконец, ответ к заданию номер 8. В этом задании первый ход белые делают ферзь b5. У черных выбор тоже небольшой. Если король идет на c8, то, естественно, белые ставят ферзя с матом. e8 ставится ферзь с матом. А если черные идут на король d6, то белые ставят коня на 8-й горизонталь
на восьмой горизонтат и, естественно, мат черному королю.